LG refrigerator, not called everything because it's LG. Inverter, linear compressor work, but everything not cold. Холодильник меняли компрессор. У холодильника меняли компрессор 2 года назад. И опять у него проблема, не работает ничего. Соответственно, есть предложение поменять капиллярку, да, поменять фильтр-драйер. Компрессор, может быть, если он новый, не надо менять. Просто поменяем капиллярку, поменяем все это дело. И продуем, прочистим, промоем. Вот. И я думаю, что после этого все будет хорошо работать. Сделали клиенту estimate, но он прям сразу не согласился, он еще взял время на подумать. Но я думаю, что он согласится, потому что вариантов немного. Вот. Либо действительно покупать новый холодильник, либо сейчас вот это реанимировать. Вот такая вот история.